Всем привет, с вами Львини, и это обзор железнодорожной станции «Гребенка». Начинаем! Станция была открыта еще в 19 столетии, а именно в 1895 году под названием «Петровка», когда была проложена железнодорожная магистраль от ребенки через очню до станции «Круто». На станции также расположено большое локомотивное депо «Гребенка». Поначалу это была обычная станция, но уже в 1897 году, после окончания строительства линии на Золотоношу, стала узловой. В 1901 году было полностью открыто движение поездов на линии Дарница-Полтава. В том же 1901 году станция и расположенное рядом с ней пристанционное селение получили современное название в память о Евгении Гребенке. Кто не знает, Евгений Гребенка был украинским писателем, родившимся неподалеку в селе Марьяновка Гребенковского района. В 1994 году станция была электрифицирована в составе 47-километрового участка Яготин-Гребенка. На протяжении 1995-1999 годов была также электрифицирована и вся линия до Полтавы. В настоящее время станция не утратила своего транспортного значения. На ней останавливается большинство поездов дальнего следования, а для электропоездов, следующих из Киева или Полтавы, она является конечной. На станции имеются вот такие интересные часы на стене с буквенным обозначением основных цифр. Также вот такие интересные фонари, которые весьма красиво вписываются в атмосферу зала ожидания. Внутри зала ожидания довольно светлое и просторный, пусть он и не слишком большой. На этой станции, точно так же, как и в Казатине, можно встретить не только дизель-поезда D1, а дизель-поезда DR1A. А вообще тут можно встретить множество различных интересных поездов начиная от самого обычного VL, -а, 80 до полтавского EPL, -а, Электропост EPL 9T 014. А вот колесная пара, которая стоит не на рельсах, а на бордюрах. Вот такая вот интересная декорация. Такова она, железнодорожная станция, ребенка. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой YouTube канал Левинь, пишите комментарии, смотрите другие мои видео, ставьте колокольчик, чтобы всегда первыми узнавать о выходе новых видео на моем канале. Ну а с вами был Левинь, всем удачи, всем пока.